Всем привет, с вами мистер Глушитель. К нам в работу приехал Porsche Cayenne 3.2, VR6 мотор. Если кто не знает, то это такой звонкий двигатель достаточно, который имеет некоторые проблемы в плане тюнинга выхлопной системы. Поэтому, как мы решили вопрос? Мы оставили полностью стоковую трассу и установили перед глушителем вакуумную заслонку. И мы будем устанавливать сюда управляемый выхлоп, чтобы можно было погонять, порычать в потоке, офигенно прохватить в лефортовском тоннеле на громкой системе. Переключившись в тихий режим, заехав во двор, не напугать бабушку на лавочке. У меня джип в Москве. Я сказала, стартуем. Ну и немножко расскажем об особенностях данного автомобиля. Заскочив в Ашан за шампуром, можно очень быстро снять с него фары. Так это же недостаток. А что делать? Нихуя себе, блядь. Ты въебал, что ли? Ну и вот, собственно, такой прекрасный получился звук, чтобы полноценно его оценить, наденьте наушники. Ну и, собственно, всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Промокод в описании. Скидка до 15%.